Bonsoir, je suis Vi. J'aime beaucoup le français, donc même si c'est difficile, je vais essayer. Привет, армии! Вы готовы к детальному разговору о том, что только что произошло в Париже? Это не просто концерт, а настоящий исторический триумф, который мы с вами будем вспоминать еще очень долго. 17 и 18 июля 2026 года группа BTS в рамках своего невероятного мирового тура «Ари-Ранг» вернулась на культовый стадион Stade de France. И то, что там творилось, вышло далеко за рамки обычного кей-поп-шоу. Представьте себе картину. Более 90 тысяч человек в один голос поют на корейском языке в самом сердце Франции. Париж буквально окрасился в фиолетовый цвет, от верхушки Эйфелевой башни до бесконечных очередей за мерчем вокруг арен. Но почему именно эти 2 дня стали самыми эмоциональными во всем европейском леге тура? Почему плакали Чонгук и Тэхён? Какой неожиданный высокопоставленный гость сидел в VIP-ложе стадиона? И как бантаны умудрились сломать привычный сценарий ради своих фанатов? В этом видео мы подробно разберем топ самых запоминающихся, шокирующих и трогательных моментов парижских концертов BTS. Устраивайтесь поудобнее, приготовьте платочки. Мы начинаем. Начнем с масштаба этого безумия. Париж всегда славился своей бешеной энергетикой, но в этот раз Stade de France побил все мыслимые рекорды. На второй день стадион вместил рекордные 92 тысячи зрителей. Это одна из самых больших и масштабных локаций во всей карьере группы. Билеты, как обычно, разлетелись за считанные минуты, оставив миллионы людей в режиме жесткого FOMO. Но настоящей сенсацией, которая мгновенно попала в мировые новости, стало присутствие в VIP-ложе президента Франции Эммануэля Макрона и первой леди Брижит Макрон. Это первый случай в истории страны, когда действующий президент лично посетил стадионный концерт кей-поп-артистов. Французские медиа на следующий же день вышли с громкими заголовками: BTS завоевали Париж. Вся политическая и культурная элита Франции вживую наблюдала за тем, как корейская группа полностью управляет огромным стадионом. И поверьте, бантанам было чем удивить столь искушенную публику. Отдельной темой для обсуждения во всех модных таблоидах стали их потрясающие сценические аутфиты. Париж – столица высокой моды, и BTS подготовились к этому на все 100%. Группа сменила несколько кастомных образов от ведущих мировых модных домов, с которыми они сотрудничают. Но главным визуальным шоком стало появление Ким Тэхёна в эксклюзивном, расшитом вручную костюме от Celine. Его образ сочетал в себе классический парижский шик и рок-н-ролльный блеск. Каждый выход парней на сцену напоминал закрытый показ высокой моды, адаптированный под мощнейшую стадионную хореографию. Само шоу началось с демонстрации профессионализма и силы духа лидера группы. Ким Намджун, несмотря на недавнюю серьезную травму ноги, вышел к фан-зоне. Он улыбался, излучал абсолютное спокойствие и невероятную уверенность. Армии в социальных сетях моментально взорвались словами поддержки и восхищения. Намджун в очередной раз доказал, что для BTS не существует никаких преград, когда дело касается долгожданной встречи с фанатами. Его личный девиз для этого альбома «Продолжай плыть сквозь волны жизни» ожил прямо на глазах у многотысячной толпы. Но там, где появляются BTS, всегда есть место для порции здорового хаоса и безумно милых интеракций. Кстати, о Тэхёне. Ви буквально украл сердца всех парижан своим финальным ментом, когда пришло время общаться с залом. Он обратился к стадиону на чистом французском языке и с гордостью заявил, что Париж – это самая громкая, страстная и горячая публика за весь текущий мировой тур. Сказать такое в Париже – это стопроцентное попадание в самое сердце каждого французского фаната. И тут же на стадионе произошел еще один забавный эпизод. Чимин прямо посреди выступления внезапно уставился в толпу и прыснул от смеха, едва не сорвав свою вокальную партию. Камера оператора тут же вывела на огромный экран причину его веселья. Один из находчивых фанатов принес на концерт огромный плакат с лицом знаменитого французского футболиста Килиана Мбаппе. Кей-поп и французский футбол сошлись в одной неожиданной точке, и эта искренняя, живая реакция Чимина стала одним из самых вирусных моментов первого концертного дня. А теперь давайте перейдем к моментам, которые разбили сердца миллионов армий по всему миру. Эмоциональный накал парижских шоу оказался настолько сильным, что сдержать слезы не смогли даже самые стойкие. Настоящим потрясением для фандома стали слезы Ким Тэхёна.
Во время исполнения глубокой лиричной композиции Тэхён внезапно замолчал, отнял микрофон от лица и опустил голову. На огромных экранах стадиона все увидели, как по его щекам катятся слезы. Он пытался улыбаться сквозь них, но чувства явно переполняли его. Чуть позже он признался, что, глядя на этот бескрайний фиолетовый океан Stade de France, он вспомнил их самые первые тяжелые шаги в индустрии и то, как сильно он скучал по этим масштабным живым встречам. Стадион тут же взорвался оглушительным скандированием его имени, пытаясь подарить ему всю свою любовь и поддержку. Буквально следом за ним не смог сдержать нахлынувших эмоций и главный вокалист группы – Чонгук. Его живое исполнение заглавного соло-номера под аккомпанемент взлетающих в ночное небо Парижа фейерверков было признано музыкальными критиками настоящим шедевром вокального мастерства. Его чистый, мощный голос буквально пронзал прохладу арены. Но Чонгук не был бы Чонгуком без своих фирменных ребяческих шалостей. На второй день он решил устроить фанатам освежающий душ и начал весело обливать фан-зону водой из бутылок. В какой-то момент произошел хаотичный и безумно смешной тайм-аут. Золотой Макне внезапно осознал, что у него осталась всего одна бутылка, а пить хочется ему самому. Его растерянное лицо на экранах вызвало волну умиления у всей арены. Однако во время прощальных слов Чонгук тоже расплакался прямо на сцене. Позже в сети он признался, что слушал старые треки BTS в отеле после первого шоу, и его накрыло невероятной ностальгией и чувством глубокой благодарности к ARMY, которые остаются с ними сквозь годы. Когда плачут Тэхён и Чонгук, плачет весь мир. Тысячи фанатов на трибунах плакали вместе с ними, создавая невероятную атмосферу абсолютного единения артистов и их преданных слушателей. Пожалуй, самым большим подарком для олдскульных фанатов стали неожиданные песни-сюрпризы, которые группа меняет от города к городу в этом туре. И Париж в этом плане сорвал настоящий джекпот. В первый день BTS внезапно, без какого-либо предупреждения, бахнули трек «Jump». Мощнейший, взрывной хит из их раннего альбома 2014 года «School Love Affair». Вы можете себе представить шок фанатов, которые любят группу больше 10 лет и помнят их еще подростками. Стадион в этот момент буквально ходил ходуном, прыгали абсолютно все, от партера до самых верхних трибун, но второй день принес еще более глубокий эмоциональный шок. Сюрпризом вечера стала легендарная «We Are Bulletproof – The Eternal». Это настоящий гимн преданности и любви между BTS и ARMY. Когда 92 тысячи человек начали хором петь строчки «We are bulletproof» обратно парням, у мемберов на сцене заблестели слезы на глазах. Именно в такие моменты становится окончательно ясно, почему BTS – это мировой феномен, который невозможно повторить. Их связь с фанатами не ослабла ни на грамм, она стала только глубже и прочнее. Но самое удивительное произошло тогда, когда на стадионе погас свет и шоу официально завершилось. Настоящая магия выплеснулась за пределы Stade de France. Тысячи ARMY, переполненные эмоциями, адреналином и счастьем, не захотели расходиться по домам и отелям. Прямо на улицах ночного Парижа, возле станции метро и на площадях фанаты уложили свои сумки в центр и устроили грандиозную, стихийную уличную вечеринку. Включая через портативные колонки любимые треки BTS, сотни людей синхронно танцевали сложные фандомные хореографии, пели во весь голос Run BTS и Idol и запускали фиолетовые светящиеся бомбочки в темное парижское небо. Прохожие и местные жители останавливались, чтобы снять это на видео, а парижская полиция лишь с улыбкой наблюдала за происходящим, ведь атмосфера была наполнена исключительно дружелюбием, теплом и чистой радостью. Эта уличная дискотека ARMY стала идеальным, живым финалом для столь исторического уикенда. Парижские концерты тура Ариранг официально завершены, но их отголоски будут греметь в фандоме еще очень долго. BTS в очередной раз наглядно доказали, сколько бы времени ни прошло, какие бы трудности они ни преодолевали на своем пути, возвращаясь на сцену, они создают чистую магию. Париж содрогнулся, удивился и расплакался вместе с Бантан. Что из этих моментов тронуло вас больше всего? Искренние слезы Тэхёна и Чонгука, потрясающие дизайнерские костюмы парней, неожиданное возвращение дерзкого трека «Jump», или это невероятная уличная вечеринка ARMY после шоу? Напишите обязательно в комментариях, давайте обсудим это вместе. Не забудьте поставить лайк этому видео, подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить детальные разборы следующих остановок мирового тура BTS. Спасибо, что досмотрели до самого конца. Любите себя, любите BTS, барахе. И до скорой встречи в новых видео.
my